300 новых книг на днях пополнили фонды Центральной городской библиотеки имени Лермонтова. Приобретение книг было профинансировано из бюджета развития. Новые книги видела наш корреспондент Олеся Груснева. Сегодня в фондах Центральной городской библиотеки имени Лермонтова насчитывается порядка 70 тысяч книг. Пополняются фонды не так часто. В основном книги дарят и не всегда они новые. В последний раз местный бюджет финансировал приобретение книг два года назад. В преддверии Нового года библиотека получила 300 новых книг по разным отраслям знаний. Чтобы познакомить читателей с новой литературой, в читальном зале библиотеки организовали выставку-презентацию, на которой представлено 160 книг по по таким разделам, как медицина, наука, искусство и мода, в помощь педагогам и другие. Со списком литературы желающие могут ознакомиться. Вот такие мы выпускаем указатели новых поступлений. Они находятся в каждой библиотеке города. Также со списком новых поступлений можно ознакомиться на сайте Централизованной библиотечной системы не выходя из дома, так сказать. Среди новых книг много учебной литературы для школьников и студентов. Особенностью этого поступления является то, что большая часть новой литературы на украинском языке. Еще 130 новых книг в ближайшее время будут представлены на абонементе. Там будет представлена в основном литература художественная, украинских авторов, зарубежных авторов. Литература разнообразная. Это и классика, и детективы, любовные романы, фантастика, все, что любят наши читатели. Выставка ⁇ Книжные новинки ⁇ будет работать до конца января. Стоит отметить, что новые книги, но в меньшем объеме, поступили во все городские библиотеки Мелитополя.